Добрый день, друзья! С вами Люция Усманова и проект «У тебя получится». Мы в эфире. И сегодня у меня в гостях удивительный человек, который все знает про сон. Роман Бузунов, президент Российского общества сомнологов, заслуженный врач Российской Федерации, профессор, доктор медицинских наук, ведущий российский эксперт по бессоннице, храпу, апное сна. Роман, я вас приветствую. Здравствуйте. В первую очередь благодарю вас за то, что вы пришли сегодня на наш эфир. Тема бесконечная, хочется поговорить обо всем. И сегодня, естественно, мы будем разговаривать о сне. Сложно выбрать, с чего начать, но для того, чтобы нам задать наш диалог, Роман, расскажите, пожалуйста, что такое вообще сон? Почему мы столько спим? Почему мы на это тратим столько времени? Для чего он нам нужен? Сон. Ну, он волновал еще всех там с древних греков и так далее. У них бог сна и бог смерти – это были, кстати, близнецы-братья. И если человек лежит немножко подаль, то невозможно понять, он жив или не жив. Да, у него закрыты глаза, он не шевелится практически, да, и если мы там не прислушаемся к его дыханию, сердцебиению, то и непонятно, он в этом мире или уже в том. И это очень интересное состояние, но я скажу, знаете, как читаешь Википедию, что такое сон? Это состояние, противоположное бодрствованию. Да. И все, и там так написано. Да, а определение бодрствования – это значит состояние, противоположное сну. Вот такие до сих пор, к сожалению, понятия. Увы, у нас сомнологии, науки о сне, ей, в общем-то, лет 100. Ну, приблизительно там даже меньше, 80. С 50-х годов прошлого столетия началось немножко так вот, когда мы появились возможности исследовать сон. Ну, не просто там расспрашивать, что там вам снилось, а смотреть, что с человеком происходит во сне. Ну, и это такой малый отрезок времени, что у нас гораздо больше еще пока вопросов, чем ответов. Вот всей медицине от Гиппократа, и там больше 2000 лет. И мне нравится, знаете, говорить, что «а давайте через пару тысяч лет встретимся, я вам точно расскажу, что такое сон, зачем он нужен». И, в общем-то, да, мы много понимаем, что происходит во сне, какие процессы текут во сне, стадии, циклы и так далее. Но мы не понимаем, зачем. Главный вопрос «зачем?» пока без ответа. И мне тоже нравится такое выражение, что мы спим ночью, чтобы не спать днем. Вот вам определение, да? Надо же, то есть до сих пор наука еще на этот вопрос не ответила. Зачем мы столько спим? Я до недавнего времени как-то так, так скажем, потребительски относилась к этому процессу, понимала, что он важен, там спальня благоустроена, все дела, все как положено. До недавнего времени, пока у меня не случилась эта постковидная история, я неделю не спала. И тут я, кроме как о сне, вообще ни о чем думать не могла. Потому что ночью я не сплю, а днем, естественно, очень хочется спать, нет сил и так далее. И вдруг в этот момент понимаешь, насколько это состояние важно и ценно для человека. А это, знаете, как с любовью. Имеем, не храним, потеряем, плачем. Да, вот Да, со сном то же самое. Абсолютно точно. Я поняла, что все, и прям этим надо заниматься, и это очень важно. Ну хорошо, но во сне же, получается, мы переходим в некое иное состояние. Да, и понятно, что физиологические процессы включаются, да, понятно, что там гормоны вырабатываются, и в первую очередь организм отдыхает сам, да? Но есть же еще и какой-то психический аспект, да, когда включается наше подсознание. Вот скажите, как связаны сон и подсознание? Сон – это действительно то время, когда наше подсознание выходит? Знаете, как только в чреве матери у плода сформировался мозг, уже специфическая такая электрическая активность проявляется, которую мы можем зарегистрировать прямо у плода, да, характерная для REM-сна или сна со сновидениями. Вот что ему там снится, извините. Есть теории фрейдистские, да, снов, что ему там уже, уж извините, какие-нибудь символы там сексуальные снятся у мамы в животике, да. На самом деле тоже одна из теорий, почему так, это некая генная память проявляется, и вот этот мозг развивающийся смотрит мультики, если можно так выразиться, и развивается. И в общем, действительно, сон несет две основных функции. Первое – это физическое восстановление, второе – это психическое восстановление. Даже не психическое восстановление, а обработка информации.
Вот интересно, когда ребенок только родился, он в среднем за сутки 6 часов видит сны, а взрослый всего 1,5–2 часа видит сны. Почему? А тоже есть на этот вопрос ответ. Дело в том, что ребенок за первые 6 лет жизни узнает 80% всей аудиовизуальной информации, которую он потом узнает за всю свою оставшуюся жизнь. А что у нас происходит в сновидении? Мозг анализирует накопленную за день информацию, думает, что забыть, ну просто так вот очистить винчестер, если так можно выразиться современным языком, проанализировать и принять решение, то есть адаптироваться к внешней среде, как дальше действовать, и что-то отложить в долговременную память, чтобы потом вспоминать и действовать в соответствии с накопленным опытом. И понятно, если ребенок такую массу гигантскую информации выясняет, то ему нужно все это обрабатывать. И обрабатывается это как раз в сновидениях. Почему называется REM-сон? Rapid Eye Movements – это быстрое движение глаз. Вот у детей много снов. Часто видно, ребеночек лежит, веки закрыты, а глазки бегают. Это ребеночек сон видит. Так что вот такая функция сна. Дальше, да, как некий психический феномен, может быть, об этом поговорим еще о вещих снах, но это уже немножко отдельное другое. У меня прям был к вам вопрос, а как вы относитесь к вещим снам? О, я к ним не отношусь. Или, например, к управляемым сновидениям. А это немножко другая ситуация. Это другая ситуация. Ну, давайте, пожалуйста, можем и про вещи сны поговорить. А какой у вас вопрос был про вещи сны? Так вот, у меня было ваше отношение к этому. Смотрите, оно двоякое. Ну, знаете, как у любого нормального исследователя, там, ученого и так далее. С этой стороны посмотреть, с этой стороны посмотреть. А где же истина? А она где-то посередине. Да? Я как-то вспоминаю академик Гинзбург, он такой воинствующий атеист был, да, выступал везде против религии, а как-то друзья к нему приехали на дачу, а у него над дверью висит подкова. Ему говорят: слушай, ты же в эту чушь якобы никакую не веришь. Он говорит: слушайте, если я не верю, это еще не значит, что оно не работает. Хороший ответ, да. Да. Ну, конечно, это такая штука, про которую, наверное, можно долго говорить. Ну, то есть вы не отрицаете, что такое существует, да? Смотрите, вот это некий подсознательный анализ информации и прогноз на будущее. Помните, я говорил, мозг анализирует и прогнозирует, да? Он алогичный, но это не значит, что он может быть неверный. Ну, я просто люблю конкретный пример. Допустим, мне приснилось, что я завтра пошел на работу. Это вещий сон? Можно и так сказать. Ну да, мне же будущее приснилось, правильно? Хотя человек скажет, это же рутина, ну такого не может, это же очевидно, да? Это высоковероятностное событие, которое произойдет в будущем. Ладно, вторая идея. Я вот сейчас холодно, да, я вышел на улицу, мне приснилось, что я вышел на улицу, и мне упала на голову сосулька. И там пробила мне голову, да? Я вышел, она мне упала и пробила голову. Это вещий сон? Все скажут, конечно, это вещий сон. Но, а мне просто по телевидению до этого говорили, вы знаете, осторожно, там сосульки, они падают на голову. И в Москве, когда у нас сосулек много, в среднем 20 людям в день падают сосульки на голову. И поэтому это низковероятностное событие, но оно, в принципе, тоже могло быть прогнозируемо. И в этой ситуации можно проанализировать, можно даже какие-то решения принять. Ну, выйдите из подъезда, посмотрите, не висит ли сосулька, да, обойдите какой-нибудь там, где эти сосульки висят. Но действовать строго в соответствии со сном. Представьте себе, вот мы с вами договорились о подкасте, да, ну, вернее, о видео, да. Мне нужно вот добраться к себе в офис. И тут я вам звоню, говорю, знаете, мне приснился сон, что я выйду, и на меня упадет сосулька. И поэтому я не выйду из дому, буду сидеть целый день дома и к вам на подкаст не приду. Что бы вы обо мне подумали? Ну, много всякого бы. Но я поняла вас. Смотрите, ну это, знаешь, как с интуицией. Вот ведь ученые говорят, что интуиция – это просто высочайшая скорость обработки информации, той, которую мы не фиксируем. Да? И то же самое может происходить в наших снах. Мозг так быстро обрабатывает информацию, ту, которая к нам поступает, что, возможно, какие-то сигналы действительно трансформируются вот в эти сны, которые мы можем иногда назвать вещами. Да,
Да, это прогноз некой ситуации, но всегда Мгм. он вероятностный. Может быть, может не быть. Подумайте, проанализируйте и даже какие-то Мгм. меры предпримите, но не думайте, что это вот все стопроцентно обязательно там, Конечно. рыба к беременности, а какашки, извините, к деньгам. Мне кажется, Вот. про сны можно говорить бесконечно долго, и если у вас когда-то будет желание, я вас приглашу на отдельный подкаст, где мы будем говорить только про сны, потому что, Ого! ну, да, ну, правда, тема мне вот, например, очень интересная, у меня там есть куча примеров, я думаю, но сейчас очень много вопросов, которые связаны действительно вот именно с засыпанием, со сном, там, с его нарушением, потому что люди хотят знать, и это очень мега актуально сейчас. Мгм. Так, вот как раз-таки вопрос, а почему вообще люди испытывают проблемы со сном? Вот есть же люди, некоторые, Мгм. счастливые, я их называю, которые, вот, условно говоря, не принимают горизонтальное положение в любом месте и мгновенно засыпают. И все у них со сном нормально. Это практически всю жизнь, ну, там, за исключением, может быть, каких-то ситуаций. А некоторые люди ложатся спать и не могут уснуть. Вот с чем это связано? Это какая-то природная особенность? Или это все-таки наличие стрессовых факторов? Что, почему так? Я всегда завидую тем людям, которые легли и уснули. Мгм. Ну, здесь сейчас общепризнана так называемая спилменовская модель развития бессонницы. Это теория 89 года, уже достаточно давно, когда есть предрасполагающие факторы, просто есть тип Мгм. нервной системы у человека, который такой гипервозбудимый. Ну, Мгм. кто-то и по военным точкам воюет и, в общем-то, хорошо спит, да, а Да-да-да. кто-то там вышел, его, не знаю, на остановке обругали, и человек потом 2 дня и бессонница у него, потому что он все время это все как жвачку, а что нужно было делать, а нужно было, не знаю, там плюнуть ему в лицо, написать жалобу, и вот это Да-да-да. среди ночи приходит эта мысль насчет плюнуть в лицо, а вы представляете, это же какой стресс для Конечно, для конечно. человека, да? Это же Ну и вот эти факторы, которые у кого-то могут какие-то стрессы реально провоцировать бессонницу, а у нас жизнь вообще сплошной стресс. да. Я, знаете, когда консультирую всяких там высокопоставленных, особенно чиновников, мне Мгм. нравится какому-нибудь губернатору сказать, знаете, ну, вариант первый лечения бессонницы, бросаем все, едем в деревню, пасем корову. Прекрасно. Как вам? Он говорит, да, очень хорошо, но чуть попозже. Первое – это вот предрасполагающие факторы в виде Мгм. типа нервной системы гипервозбудимого. Второе – Мгм. это вызывающие факторы. Ну, кто-то может, в принципе, реально не попадать в какие-то стрессы. Знаете, есть такой фильм «Невезучие», если помните, был Мгм. с Пьером Ришаром, очень интересный, который все время Да-да-да-да-да. в какие-нибудь ситуации попадал, Читала. которые возбуждают и так далее. Там на работе проблемы, в семье проблемы, ну, соседи шумные. И это вызывает реально проблемы с нарушением засыпания. Мгм. А третье, еще есть особенность у человека в разной степени скорости формировать условные отрицательные рефлексы. Ну, Мгм. кто-то даже плохо поспал, говорит, да, все нормально, следующую ночь хорошо посплю. А особо впечатлительный человек думает, ой, я же сегодня плохо поспал, я же, наверное, на следующую ночь тоже плохо посплю. И У меня реально, такое было. Вот да, вот в ту неделю у меня ровно такое было. и это начинает зацикливаться, уже Мгм. такая фактически рефлекс боязни не заснуть. И он Мгм. абсолютно порой самоценный уже становится, когда мы говорим про хроническую бессонницу, уже первичный стресс ушел, М. уже все прошло, а вся ситуация осталась. И уже Осталось. хроническая бессонница с закрепившимися условными рефлексами боязни не заснуть и постель-бессонница. Мгм. Мгм. То есть несколько факторов все-таки, да, на это влияет. В том числе особенности человека, каждого конкретного человека. Он легко возбудим или нет? Да, это мы говорили про Мгм. психологические факторы, хотя, конечно, есть еще так называемые соматические, ну, связанные с Мгм. органами и системами человека. Да-да-да. Допустим, дефицит железа, пожалуйста, Ой. дает бессонницу. Дефицит витаминов D и группы В, пожалуйста, бессонница. Ну, не пожалуйста, термин «пожалуйста» не очень, вот вам Мгм. ужас-ужас, да. Мгм. Повышение функции щитовидной железы, гипертиреоз, тоже, пожалуйста, опять, пожалуйста, бессонница, да. А уж если мы пообследуем человека со сном, что у него происходит, у нас ведь 70 болезней сна. О У боже. нас Что, нездоровые. правда? Да, у нас есть недообследованные. Ну, это я Когда мы такого не слышала, что недообследование, но 70 болезней сна, надо же. Вот у меня как раз был следующий вопрос. Где Мгм, та грань, когда просто не сплю, например, какое-то время, да, тут у мгм. всяко бывает с любым человеком может случиться, он там колобродит ночью, ходит, ну, 1-2 дня, может быть, да, или какое-то время. Вот где та грань, когда просто нарушение сна разовое или там какое-то несистемное переходит
так называемую болезнь, бессонницу. Вот уже когда это действительно тот случай, когда нужно клинически к этому отнестись, идти к врачам и так далее. Есть ли какие-то признаки, симптомы, что вот здесь? Здесь первое, нужно разделить на острую и хроническую бессонницу. Острая бессонница, ну вы просто ночь не поспали, это есть острая бессонница. Другое дело, помните, я говорил, очень важно отношение человека к этому. 1, 2, 3 плохих ночи – это вот так болезнь, не болезнь. Если человек думает, да, не поспал, а вот прошел стресс, и я посплю хорошо, как правило, это вот так и заканчивается. Но как только это начинает человека беспокоить, знаете, есть такой эксперимент 60-х годов прошлого столетия, когда взяли там, порядка 50 испытуемых и посмотрели объективно, сколько уходит времени на то, чтобы заснуть. А на следующую ночь, прямо перед сном, сказали, дорогие друзья, если вы сейчас заснете быстрее, чем в предыдущую ночь, получите $100. Как вы думаете, что произошло? Никто не уснул. Да, время засыпания увеличилось в 3 раза. Вот что такое подумать о том, чтобы заснуть. И представьте себе, такой себе впечатлительный человек, пару ночей плохо засыпает, ну просто потому, что у него скандалы там в семье были или там на работе. А на 3-ю ночь он думает, так, я же, наверное, не засну. И все, стресс, подскок давления, человек реально не засыпает. И вот это уже начинается бессонница, хотя она еще называется острой. А вот когда уж совсем серьезная ситуация, когда она переходит в хроническую, там критерии такие. Первое, правило 30 минут. Больше 30 минут уходит на засыпание. Больше 30 минут суммарно пробуждений среди ночи, то есть проснулся и не смог заснуть. Или раннее пробуждение с невозможностью повторного засыпания, проснулся на 30 минут раньше, чем хотелось бы. Допустим, будильник стоит на 7 часов, а вы проснулись в 6 часов вдруг. Оп, да, и не спится. И ухудшение качества функционирования на следующий день. Но есть еще временные параметры. Должно быть как минимум 3 таких плохих ночи в неделю, и это должно тянуться 3 и более месяца. Вот это уже серьезная проблема, хроническая бессонница, которая, как правило, сама не проходит, и нужна профессиональная помощь. То есть в этом случае уже нужно обращаться к врачу. Да. К сомнологу целесообразно обратиться. А правда ли говорят, что люди, которые ночью, например, работают, да, люди, которые по сменам работают, у них начинается там нарушение со здоровьем? Или это вопрос организации режима? Так дело в том, что да, вопрос организации режима, он очень стоит серьезно, потому что у нас ночью одни процессы идут, днем другие процессы, но сам по себе сменный график работы, он предполагает то, что у человека все нарушается. Особенно, допустим, стюардессы. Так известно, что у половины стюардесс аменорея, то есть отсутствие функции, женской функции, да, то есть месячных не бывает. Ну или они как-то нарушаются. А просто потому, что сбиваются суточные циклы продукции гормонов, это все не очень хорошо отражается на женском организме, например. Да? И про медиков известно, что если медсестра работает в сменном графике, то через 5 лет вероятность развития хронической бессонницы возрастает в 5 раз. То есть вот такая проблема. И здесь часто ко мне приходят люди, говорят, вот я работаю в таком графике, доктор, что мне делать? Здесь 2 варианта. Первый, нужно просто стараться максимально вести здоровый образ жизни, не пить, не курить, физическая нагрузка, здоровое питание, там вредные привычки, как я сказал, да, информационный детокс в течение дня, то есть не надо там все время в смартфоне сидеть, если ты еще ночью поработал, например, да, днем все-таки поспи. И тогда ты достаточно долго сможешь выдержать вот такой режим. Или, если уже действительно начались какие-то проблемы со здоровьем, там, не знаю, щитовидная железа начала плохо функционировать, гастрит, язва двенадцатиперстной кишки, мигрень, гипертония, то есть такие психосоматические проблемы часто, да, тут уже встает вопрос, или здоровья, или смены работы. Увы. Ну да. А вот эта история, что нужно непременно лечь спать до 11 вечера, она вообще адекватна? Нет? Ну, потому что, например, вот мы недавно разговаривали с моей мамой, она жутчайшая сова, и она говорит, вот я всю жизнь мечтаю лечь спать в 10, всю жизнь я мечтаю, всю жизнь я пытаюсь себя поменять, но у меня никогда не получается. Я, говорит, себя вспоминаю в детстве, с самого детства я любила до ночи сидеть читать книжки, и, конечно, утром я не могла встать. Знаете, мне это напомнило
высказывание Бернарда Шоу: цель нужно превратить в горизонт. Идешь, а она всегда перед тобой. Так вот, Мгм. эта мама ваша все время хочет достичь этой цели, но никак Она не не достигла. может. Нет. Да. Нет, это полная чушь на самом деле. Мгм. Просто конкретный пример. Вот мы сегодня там на широте Москвы, да? А если мы завтра улетим во Владивосток с разницей, по-моему, в 6 часов? А там у Мгм. нас где до 11 после Ну, 11? конечно. Но О. организм перестроится, и через некоторое время там начнет жить по тому графику вполне себе нормально. Главное соблюдать режим. Вот ложитесь вы в 2 часа ночи и встаете в 9 утра и хорошо спите. Все это прекрасно, ваш режим, ничего можно не менять. Это отличная новость, вот правда, честно, спасибо, потому что, вот мне кажется, огромное количество мифов происходит отсюда, и человек начинает себя вымучивать, пытаясь вот это, знаете, здоровый образ жизни уже иногда боком нам выходит, когда мы пытаемся так ему соответствовать, что сами себя начинаем накручивать, да, вот это лечь в 10 непременно и встать в 6 утра, тогда, когда, ну, в общем-то, твоя суть этому противится. То есть, насколько я поняла, самое главное выдерживать свой график, а Да. уж какой он, по большому счету, не так принципиально. Да, можно рассчитывать на собственные как бы особенности. У меня как-то есть тоже исторический такой факт, да, когда Никсон, Мгм. президент бывший Соединенных Штатов, летал по Юго-Восточной Азии, там разница ж почти 12 часов, Мгм. да, Мгм. он жил по своему вашингтонскому времени и Да. говорил, что если кто-то хочет поговорить с президентом Соединенных Штатов лично, заходите, когда я не сплю. Вот смотрите, сейчас заговорили про президентов. У меня вот один из вопросов был про этих знаменитых личностей, которые спали очень мало. Да, их много, на самом деле. Там и Маргарет Тэтчер, и Черчилль, и Тесла, да, и Леонардо да Винчи практиковал вот этот какой-то полифазный, что ли, сон, как-то он Ну, насчет называется. Леонардо да Винчи, это кто-то о нем что-то Ну, сказал конечно, кто через там в пятые 15 руки. веке. Но, тем не менее, прецеденты есть. Ну Самое да. интересное, что эти люди, несмотря на то, что они спали так мало, они были очень эффективными, работоспособными и вообще-то творили историю или там шедевры сотворяли и так далее. Вопрос, собственно, в чем? Мы же так много времени на сон тратим, и у нас до сих пор неизвестно, зачем мы это делаем. Да? Мгм. Так вот, можно ли как-то, если технология, сократить количество сна, но не в ущерб своему здоровью? Ну, типа больше успевать жить. Мгм. Давайте мы поймем, что это генетически определенная функция. Да, она по длительности у каждого своя. Это как вариабельность параметра, ну, допустим, размер обуви или рост у человека. Он же тоже разный. Да, вот там у мужчины средний 174, да, но у Дэнни Девита 155, например, артист, да. А у нас есть волейболистки под 2 метра. Ну вот они что, больные там, да? Нет, это просто вариабельность параметра. И со сном аналогично. Да, есть счастливчики, коротко спящие. Кстати, это не совсем счастливчики. Когда они выходят на пенсию, это огромная проблема, потому что им заняться нечем, и они бегут за снотворными, говорят, а теперь мы хотим спать 8 часов. А мозгу не надо 8 часов, он спит свои 4. Да? И вот потом возникает проблема. Ну, в молодости, да, это хорошо. Но сократить, знаете, а давайте вот у вас размер ноги 38, а вы хотите носить 36 или 35. Вы долго уходите в такой обуви? Или Нет. давайте, да, через раз дышать еще, например, чтобы поменьше кислорода расходовать. Ну, вот, или водички поменьше пить. Ну, мы в конце концов умрем. Так вот, любое Понятно. млекопитающее, если лишать сна, оно в конце концов умирает. Вот сколько вам природа дала, столько и спите. И здесь не доспишь — плохо. Ну, просто, знаете, потому что по аналогии с едой. Ну, не доедаешь, ты дистрофия, да, и в Ну конце да. концов помрешь. Переедаешь, ожирение тоже плохо. Так вот, со сном съел одну миску супа, наелся, 2 обожрался, извините, да. Если Мгм. ты поспал свое время, да, ты хорошо выспался. Переспал, да, тоже будут проблемы. Поэтому эту функцию тоже нужно выполнять в рамках того, что вам там природой дадено, если так можно выразиться. Ну, то есть, если твое время высыпания это 7 там, или 8 часов, вот природой отмерено, то оно такое. Кто-то спит 6, и ему комфортно, да, кто-то спит 10. То есть, и уже технологии уменьшения или увеличения специально этому нет. Нет. Понятно, хорошо. Еще один насущный очень для меня вопрос. Почему люди храпят? Ого. Я скажу, почему насущный, потому что я человек, который страдает от этого. Мой муж храпит. Да, так присылайте к нам, мы же все исправим. Так вот расскажите хотя бы, да, чтобы мы понимали, да, почему вообще человек храпит, что с этим делать, и когда безобидный легкий храп
переходит уже в какую-то болезнь. Тоже вот как с примером бессонницы. Есть где-то некая грань, да, когда это, ну, там, Да. ну, что-то такое, не мешающее жить, и в то же время это то, что приводит уже к каким-то проблемам. Я, кстати, тут даже покажу, у меня тут на столе книжка лежит такая, видите, называется «Неинвазивная респираторная». Посмотрите на этого человечка, который спит как. Да? Но это уже когда мы говорим не просто о храпе, а об апное сна, когда дыхательные пути не просто бьются друг от друга, а вообще суживаются и спадаются. И человек может там 300-400 раз за ночь, у него остановки дыхания, человек может из 8 часов 4-5 часов вообще не дышать. С гипертонией, нарушением ритма сердца, учащенным мочеиспусканием, прогрессирующим ожирением, тяжелейшей дневной сонливостью и так далее. Но начинается все с храпа. А что такое храп? Это когда человек засыпает и снижается тонус мышц глотки, а она, допустим, почему-то чуть сужена, небо начинает биться о стеночки дыхательных путей и создавать звуковой феномен храпа, то есть биение дыхательных путей друг от друга. Но это никакой не богатырский храп, это уже признак начинающейся болезни. Да, вот фактически в итоге переходящий в так называемый синдром обструктивного апноэ сна. И здесь мы сначала определяемся с причинами, а их очень много. Это длинный небный язычок, это большие миндалины, это хронический танзелит, это аллергии, которые отек дают, это курение, это прием алкоголя, это избыточная масса тела, это проблемы с носовым дыханием. То есть порядка там десятка причин, а то и больше храпа. Это первое. А второе, мы определяемся со степенью тяжести. Потому что бывает неосложненный храп, вот открытые дыхательные пути, и небо бьется, да. Вот в этой ситуации возможны операции, когда мы там немножко подрезаем этот небный язычок, он перестает биться, да, и мы феномен храпа устраняем. Но если мы обследуем человека и видим частые остановки дыхания со спадением самих дыхательных путей, есть тут язычок, нет тут язычка, вот здесь у нас ничего не меняется. И просто, знаете, у нас объявлений масса до сих пор, что приходите, мы сейчас за один сеанс вас все устраним, там, отрежем язычок, и все будет хорошо. 15% людей будет хорошо, 85% не поможет, потому что разные механизмы. И если у человека огромные миндалины, то бессмысленно отрезать язычок, нужно оперировать миндалины. А если у него ожирение, то просто похудеет и перестанешь храпеть. Ну и, собственно говоря, это предмет моего профессионального интереса, да, я занимаюсь обследованием, диагностикой, лечением храпа, апноэ сна. Но здесь есть хорошее выражение: 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Да, потому что отрезал язычок, а не помогло, а это операция, да, ну, ничего хорошего из этого не будет. А там еще и осложнения бывают этих операций. Поэтому нужно обследоваться, ставить диагноз и назначать лечение. Я правильно понимаю, что, вот, ну, например, мой муж, он храпит очень интеллигентно. Но я действительно слышала, как храпят другие люди, это действительно, ну, как бы колоссальная разница. Но, тем не менее, не зависит от того, как сильно человек храпит, в любом случае, любой храп – это повод для того, чтобы пойти к врачу, обследоваться, чтобы понимать, что вообще, какая причина. Или все-таки есть значение? Ну, знаете, я как-то сейчас вот... А даже сейчас я возьму книжечку, сейчас, секунду буквально. Я просто еще даже из коробки ее не достал. Новая книга? Сейчас, секунду, да. Вот покажу. Это буквально вчера я получил из типографии. Ого. Советы по здоровому сну 3.0. Она ведется на резкость. Вот так вот, чтобы вот так. Да, видно, все здорово. Да. Ага. Советы по здоровому сну 3.0. И там описано, когда ходить к доктору или что можно сделать с храпом самому. В этом смысле здесь надо понять. Если человек, допустим, избыточная масса тела, иногда там 4-5 килограмм похудеет, и все, храп исчезнет. А иногда полечи там аллергию или танзелит, и тоже храп исчезнет. Но если все-таки вы предприняли какие-то, что можно в домашних условиях по борьбе с храпом, и не помогло, тогда уже обращайтесь к врачу. И уж точно обращайтесь к врачу, если есть всхрапывания частые, остановки дыхания во сне окружающие отмечают, тяжелая сонливость, гипертония, нарушение ритма, ну, как я говорил, уже проявление апноэ сна.
Понятно. Хорошо. А теперь вернемся к засыпанию. Вот я смотрю, у вас книжка вышла, да, новая, с советами, как улучшить Вот сон. это вот советы по здоровому сну 3.0. Да-да-да-да-да, Вот, да. вот. Так вот, как ужин, я на своем опыте, да, убедилась, и я думаю, многие люди знают, да, что, ну, качество сна напрямую влияет на качество жизни. И несколько вопросов присылали о том, как улучшить свой сон, как остановить эту словомешалку, которая перед сном, да, очень часто включается, что делать, если человек, например, в 5 утра просыпается от того, что у него включилась вот эта словомешалка, или, например, приснился легкие какие-то сны приснились, и он от этого проснулся. Что делать современному человеку в мегаполисах, да, с огромным информационным фоном, интернеты, там, все эти волны, там, новости и так далее. Вот, действительно большая достаточно психологическая нагрузка на нас идет, а уж с этим ковидом и подавно. Вот какие самые такие хорошие, базовые, понятные и доступные всем рекомендации для того, чтобы хорошо спать? Ну, здесь мне нравится выражение, что первое, яйцо или курица. Да, для того, чтобы хорошо поспать, нужно хорошо прожить день. А для того, чтобы хорошо прожить день, нужно хорошо поспать. Да, и что там первое и как, да. Но есть некие там 5-6 базовых принципов, которые больше чем в 50% случаев нормализуют нарушенный сон без всякого визита к доктору. Опять же, в этой книжке тоже здесь вот такие подразделы: гигиена сна спальни, сон и образ жизни, да. Ну и, кстати, добавлен уже раздел коронавирус и бессонница, потому что, может быть, Очень мы важно. тоже об этом поговорим. Вот такая, тут она потолстела с предыдущей версии на 10 страниц, потому что мы существенно переделали раздел как раз по бессоннице и коронавирусу. Рекомендации. Первое. Жестко по возможности соблюдать режим, особенно время подъема. Вот здесь есть такая... Жители крупных городов, половина жителей Москвы живет в так называемом социальном джетлаге. Что это такое? Человек в середине недели рано встает, чтобы добраться до работы, допустим, в 6 утра, да? А ложится в 12, ну, потому что социальная активность, и не досыпает. И тут наступает пятница, да, и хочется сходить туда-сюда, и сейчас опять откроют рестораны, да, и там клубы, бары. Человек гуляет, приходит, ложится и отсыпается до 12 часов. Прекрасно отсыпается. Поспав хорошо в субботу, он, естественно, поздно ложится в воскресенье, опять встает в 12 часов дня, тоже хорошо выспавшись. Но что произошло? Это все равно, что человек прилетел из Владивостока в Москву, то есть сместив свои часовые пояса на 6 часов позже, потому что начал позже ложиться и позже вставать. Ну, в понедельник-то надо вернуться обратно во Владивосток, да, то есть раньше на 6 часов встать. А человек сначала не может заснуть с воскресенья на понедельник, ну, потому что он отоспался, а потом не может продрать глаза в понедельник утром, да. А 6 часов адаптация занимает, ну, час, ну, полтора в сутки. То есть, если мы на 6 часов сместили, нам чуть ли не там 5 дней нужно для того, чтобы вернуться в нормальный график. А это уже следующей А неделе. там следующая пятница наступила, да. Помните, мы говорили, как вредно на час перемещаться зимой, Да-да-да. в осеннее, зимнее время на час туда-сюда. А тут человек 4 раза в неделю, в месяц, 4 раза в месяц на 6 часов туда-сюда переводит свои стрелки часовой. И понятно, что у него организм вообще не понимает, как жить, как спать, когда какие гормоны продуцировать. Человек днем полуспит, ночью полубодрствует. И это первая и серьезнейшая причина проблем с бессонницей в крупных городах. Раз. То есть разница должна быть не больше, чем 2 часа в подъеме между рабочими и выходными днями. То Чтобы есть идея отоспаться в выходные, она, в общем, утопична. она возможна, но она приносит столько плохих последствий, что, знаете, уколоться наркотиком тоже по факту хорошо. Но какие будут последствия потом, да, сами понимаете, не очень. Так и здесь. Да, отоспаться можно, но или обожраться можно, а потом будет заворот кишок. Понятно. Вот аналогичное что-то такое, да. И второе. Мы потребляем огромное количество кофеин содержащих продуктов, порой совершенно этого не замечая. Кстати, на самоизоляции и на удаленке начали еще больше потреблять. Потому что это никто же не мешает нам там раз в час отойти и кофе. Да-да-да. Особенно если дома еще кофемашина стоит. Мгм. А кофе имеет две проблемы. Первая,
в принципе, повышает, он сам возбуждающим эффектом обладает. Ну, не кофеин обладает, там немножко более сложный механизм, но возбуждает организм, да, и действует до 6-8 часов. И человек может в 6 часов вечера выпить чашечку кофе и иметь проблемы с засыпанием до 2 часов ночи. Это Ого. первое. А второе, повышается в принципе возбудимость нервной системы. И кофеин-то уже может закончить действовать, а система будет перевозбуждена нервная, и человек не сможет заснуть. Мгм. Поэтому, как только возникли проблемы с засыпанием, не употребляйте после обеда кофеин содержащих продуктов. А лучше вообще, ну, максимум кофе, чай с утра 1 чашечка и все. Дальше травяные чаи, кофе, не содержащий кофеина, и это будет лучшая помощь для качественного засыпания. Вот второе. Третье. Мы, особенно в мегаполисах, очень гиподинамичны. Мы мало двигаемся. К сожалению, да. Да? А еще Бенджамин Франклин как-то сказал, что усталость – лучшая подушка. Да-да-да. Почему в армии все хорошо спят, а все по режиму, да, и все физически активно нагружаются? Я тоже говорю, что порой пациентам, вас в армию надо бы, там за первый же месяц вам все нормализовали. И режим хорошо настраивается. Да, и режим тут же настроился, да, и все такое. Мы должны физически нагружаться. И есть некие параметры этой нагрузки. Во-первых, она должна быть аэробной, то есть не просто растяжка, разминка или силовая, а бег, плавание, велоэргометр, активные игровые виды спорта, шейпинг, пилатес. Ну, пилатес меньше, шейпинг. Активная ходьба подходит? Какая? Активная ходьба. Активная, ну, допустим, особенно скандинавская. Да, очень хорошо, там большие группы мышц грузятся. Мгм. И желательно такой нагрузки где-нибудь от получаса до часа в день Ого. иметь. Интенсивной, и плюс еще набирать те же самые 10 тысяч шагов в день. То есть хотя бы 40 там, минут, час, это должна быть куда-то вы должны идти, или прогулка, но тоже в таком более-менее нормальном активном темпе. То есть получается где-то в среднем 1,5 часа в день нагрузки, полчаса высокоинтенсивной, час такой несколько менее интенсивной. И это позволяет организму понимать, что днем он должен активничать и бодрым быть, а ночью должным образом устать и поспать. Это третье. Ну, четвертое, вот вы правильно сказали про информационный детокс. У нас ведь новости не такие, что, знаете, вот тут посадили цветочки, вот здесь убрали снег, вот здесь чиновники хорошо работают и взяток не берут, а вот здесь всем денег хватает на то, чтобы, так сказать, путешествовать по миру и смотреть достопримечательности. Да? У нас какие новости? Вот тут морг полный трупов, вот здесь взорвали, вот здесь революция, вот там заваруха, а вот здесь дефолт, а вот здесь деньги кончились. И новый штамм коронавируса. И что это падает все на человека, на мозг, да? А я как-то читал, что у нас крестьянин, английский крестьянин в 16 веке за всю свою жизнь узнавал меньше новостной информации, чем сейчас в одном приложении воскресном к журналу «Таймс». Да? А уж если вы ленту какой-нибудь Яндекса Дзена откроете и вот это пролистаете несколько часов, так все, у вас все будет ощущение, что вы просто в полном хаосе, в революции, дефолте и трупы вокруг. Ну, по факту так и есть. Все прочувствовали, когда началась пандемия, там просто до панических атак доходило от новостей. Так, я вам скажу, знаете, это, конечно, немножко пошловато выглядит. Кому война, а кому мать родная, бессонниц стало гораздо больше. И работы мне сильно прибавилось. Да? А почему? До сих пор спорят, сам ли коронавирус вызывает нарушение сна. Да, понятно, в принципе, если вообще человеку сильно плохо, он плохо спит. Ну и при гриппе это бывает, там, я не знаю, при чем угодно бывает, да. Но до сих пор четко непонятно, повреждает ли там сам вирус мозговые клетки, центры сна и так далее. Но, что совершенно очевидно, особенно представьте впечатлительный человек, и тут ему говорят, знаете, дорогой, у вас коронавирус. Человек залазит в интернет, а там от него все умирают. И что? Это фактически острейший психологический стресс. А не дай бог еще человека в больницу заберут, а где-нибудь сосед по палате умрет. Да? Это фактически классический постстрессовый синдром развивается с паническими атаками, тревогой, депрессией, бессонницей. И лечить надо, уж это тоже точно профессионалы должны заниматься, те же там психологи, психиатры, ну и сомнологи,
с Мгм. соответствующим образованием, когда мы лечим людей от бессонницы, но которая не самим коронавирусом спровоцирована, а вот этой тяжелым стрессом от этого коронавируса, который человек переносил. То Но есть это нагрузка на нервную систему очень мощная получается. абсолютно, абсолютно. Это просто тяжелый стресс. Ну, представляете, человек мог в катастрофу попасть, да, там на войну, с войны постстрессовые синдромы бывают. Ну вот, и это почти аналогично для человека воспринимается как война и катастрофа. Мгм. Но я скажу, что даже те, там, как это выразиться, сочувствующие, которые сами Мгм. не переболели, но они тоже ведь во всем этом информационном фоне, да? Более того, самоизоляция и удаленка, она привела к нарушению рутины. Мы начали не соблюдать режим, мы начали меньше двигаться, мы начали употреблять больше кофеина, алкоголя. Ну и с этим информационным полем, сами понимаете, прямая дорога к бессоннице. И в М. этом смысле уже у меня ж на все есть ответы. Следующая книжечка называется «Как победить бессонницу. Здоровый сон за 6 недель». Мы Заказала ее вчера на «Озоне», эту книжку Да, вашу. мы с моей коллегой Софией Черкасовой как знали в начале 2020 года, издали эту книжечку, и описывали как раз вот эти все механизмы развития на фоне хронического стресса бессонницы, условно-рефлекторной, да. Хочу, кстати, порадовать, вот мне уже масса была информации, исчезла из магазина, просто закончился тираж достаточно Мгм. быстро. Вот издательство сказало, что они уже напечатали уже где-то после к 20 числу уже во всех магазинах должна уже второе издание появиться этой книги. Хотя онлайн ее можно купить просто, пожалуйста, да, Сказала. свободно. И это самоучитель по когнитивно-поведенческой терапии бессонницы. Как раз некой основы того, когда мы учим, как понижать возбудимость мозга. Ведь вообще почему наступает сон? Два процесса. Первое, у нас активный или не очень активный мозг. Мгм. Второе – степень сонливости. Мы можем как? Или повысить степень сонливости и фактически не давать человеку спать, и в конце концов он заснет. Или понизить возбудимость мозга теми или иными техниками. Ну, есть mindfulness, осознанное созерцание, так называемое, мышечная релаксация, дыхательные техники. Ну, и мы, собственно говоря, занимаемся тем, что в начале программы повышаем сонливость, которая перебивает условные рефлексы, и человек засыпает, а дальше понижаем возбудимость еще нервной системы, и за 6 недель я сейчас вылечиваю 80% пациентов хронических бессонниц без снотворных препаратов Круто. за счет поведенческих техник. Мгм. Здорово. Ну, давайте вернемся к организации здорового сна. У нас вот это как раз четвертый, да, был пункт о Мгм. том, что снижаем информационный вот этот вот фон, да. Мгм. То есть получается там перед сном за сколько-то часов не читаем новостную ленту, не смотрим новостный канал, так? Здесь вообще я, когда своим пациентам говорю, значит так, встали с утра, ну надо как-то новости узнавать. Полчаса, а лучше 15 минут посмотрели, все, дальше это просто непрерывная жвачка. Ну, если там вдруг что-то вообще экстраординарное произойдет, вон сирены завоют, да, включится там, не знаю, сам телевизор, начнет рассказывать, что там, не знаю, что-то ужасное началось за день, обычно ничего критичного не происходит. Зачем все время, каждый там час вот это все смотреть? Мгм. А следующее, да, перед сном мозгу обычного человека нужно приблизительно 2 часа, чтобы успокоиться, понизить возбудимость и заснуть. И если человек постоянно в смартфоне, да еще в социальных сетях, мозг же возбужден, и невозможно там без 5:12 чатиться, да, а в 5 минут первого благополучно заснуть. Нереально. Да, или уже там где-нибудь 4 часам утра, когда рука бойца там колоть смартфон устала, да, он выпадет из одной руки, а голова там упадет на другую часть подушки и заснет, ну, потому что степень сонливости возрастет. Ну, да, вы с утра проснуться не сможете. Мгм. Или мы должны понизить возбудимость мозга 2 часа перед сном. Пожалуйста, никаких смартфонов, ни планшетов, ни ток-шоу политических, ни дискуссий там на политические темы. Это как ритуалы, знаете, как у ребеночка. Там в игрушки поиграл, собрал, сложил, пошел, зубки кефирчик попил, зубки почистил, мама песенку спела, и в конце концов заснул ребенок, да? Мгм. И взрослый ровно так же должен. Там, пожалуйста, почитайте книжечку, пообщайтесь с близкими, позанимайтесь любовью, примите теплую ванну. Некая последовательность спокойных таких или в итоге успокаивающих действий, которая приведет к засыпанию.
Это тоже нужно готовить здоровый сон. То есть вот, ну, наверное, 4 таких пункта, их немножко больше, там еще по питанию можно говорить, да, ну вот основа 4 пункта, которые в значительном проценте случаев позволят нормализовать ваш сон до того, как вы решите сходить к доктору. Ох, ну что, на этой позитивной ноте мы будем наш эфир заканчивать. На самом деле хочется говорить еще и еще, но заканчивая наш эфир, я задам вам традиционный вопрос, который задаю всем экспертам, всем спикерам подкаста. Как вы считаете, по вашему мнению, почему у человека получается или не получается? Спать. Вообще. Вообще, ну я же сомнолог, я со сном, да. Знаете, чем отличается оптимист от пессимиста? Ну, все говорят, там стакан полуполный и полупустой, я про клопов скажу. Если раздавить клопа, он пахнет коньяком. Реально, да, это еще в институтские годы, помню такое, да. Так вот, у всех оптимистов клопы пахнут коньяком, а у всех пессимистов коньяки пахнут клопами. И отсюда надо просто позитивно мыслить. Вот когда вы сами в себе уверены, когда вы ставите задачи и достигаете их, несмотря ни на что, у вас все получится. А если вы сидите и думаете, ой-ой, это точно не получится, это точно не получится. Здорово. У меня еще есть маленький анекдот про пессимиста и оптимиста, и мне кажется, каким-то образом и сна касается. У оптимистичного, одинокого человека кровать наполовину полная. Кстати, да-да-да, из этой же серии. Точно. Такой мем увидела вчера. Ну что, спасибо вам огромное, Роман, за такое многоинформационное, полезное и в то же время легкое, позитивное общение с вами. Невероятно интересно, и много нового я узнала для себя, и что-то подтвердила, что-то прям ура-ура, там какие-то вещи на самом деле для себя взяла, что можно и так. Если вы не против, когда-нибудь повторим про сновидения. Да, там есть о чем поговорить, про осознанные сны. Можно себя Джеймсом Бондом там помыслить. Ну вот прям очень буду признательна, если придете еще раз. А за сегодняшний эфир огромное спасибо. Вам удачи, вашим книгам дальнейшего успеха. Надеюсь, что вы нас будете радовать еще не одной книгой. Всех благ, до свидания, всего доброго. Спасибо, до свидания. До свидания.